В начале января этого года весь медицинский персонал детской поликлиники переехал в здание дневного стационара по улице 30 лет Победы, так как в самой поликлинике начался капитальный ремонт. И вот спустя год основные виды работ завершены. Ремонт шел очень так кропотливо и было затрачено в районе 37 миллионов рублей на данный вид ремонта. Но, как вы сейчас видите, уже поликлиника почти готова. Здесь заменили 100% новое электрооборудование, то есть по новым стандартам, по новым СНИПам. Заменили 100% всю мебель. Поступило новое оборудование, которое и здесь стояло, и в той поликлинике стояло. Поэтому замена здесь произошла почти на 95%. Все новое и соответствующее Санпину. В обновленной поликлинике установили автоматические двери и новый просторный лифт, что позволяет облегчить посещение медицинского учреждения маломобильными категориями граждан. Коридоры стали яркими, с изображением различных животных. Это сделано для того, чтобы отвлечь маленьких пациентов и снять психологическое напряжение от посещения больницы. Первый этаж – это как этаж общего пользования. Там в основном навигация, то есть как пройти, куда пройти, номер кабинета узнать, врача. То есть чисто информационное такое поле. Второй, третий, четвертый этажи уже там, где непосредственно пациенты находятся в ожидании врача. Здесь уже сделали так, чтобы каждый этаж отличался друг от друга. Второй этаж вот у нас больше как-то вот домашний, наверное, даже такой. То есть котики, скворечники, птички, которые каждый день у нас под ногами прыгают. Третий этаж, там уже лес, там уже животные лесные, не домашние. А четвертый этаж, поскольку он все-таки самый верхний и самый солнечный, у нас там Африка. По словам заведующей детской поликлиники Татьяны Анатольевны, после новогодних каникул будут завершены все отделочные работы. Привезут оборудование, мебель и начнется переезд из дневного стационара. А в начале февраля детская поликлиника по бульвару Салавата Юлаева откроет свои двери для маленьких пациентов. Юлия Николаева, Сергей Столяров, городской телеканал ЮТВ.